Добрый день. Небольшой обзор инженерного проекта по камину в квартире ЖК Найтсбридж. Что мы сделали, что мы согласовали с управляющей компанией. Давайте посмотрим. Первый лист – это место установки камина. Здесь у нас показано место установки камина, ну и, соответственно, весь дизайн-проект и вся планировка, которую мы сделали с экспликацией. Идем дальше, и у нас более точное место показа. Тут мы показываем, что все стены мы обшиваем специальным материалом жаропрочным, устанавливаются решетки, и плюс устанавливается топка камина с декоративным элементом, и выходит труба на кровлю. В ЖК Найтсбридж последние этажи оснащены камином, то есть не только верхний этаж, но и этажи нижние, то есть 7-й, 6-й, иногда даже 5-й. Итак, дальше развертка. Развертка показывает, как у нас идет двухконтурная труба, посмотрите, и как она соединяется с каминной топкой. Это у нас топка, соответственно, сама труба. Это пока что один контур, она переход в два контура, и двухконтурная труба идет на кровлю. Соответственно, шахта у нас уже есть, она подготовлена во время строительства самого дома, и тут нам необходимо только в шахту установить саму трубу и закрепить ее. Мы показываем, как крепится труба, что она стягивается на хомуты. Дальше, соответственно, внешний контур установлен. И это у нас жаропрочный материал. И посмотрите, как он сделан. Чуть позже я к этому вернусь. Вот. И здесь как раз показана перемычка. Вот я на 3D чуть позже покажу. А это у нас гипсокартоновый потолок, который подходит к нашему коробу. Также мы показываем, что мы закрыли отверстие в плите перекрытия, так как эта труба шла транзитом на нижний этаж, но с соседями снизу мы договорились, они использовали другую трубу, так как у них было еще одно отделение по соседству. Дальше, соответственно, это лоток. Лоток выдвижной. Это у нас поддон, соответственно, из металла. Мы его также показываем, где он проходит. Этот лоток служит для удаления пепла мелкого, так как в топке камина предусмотрена нижняя подача воздуха. И, кстати, у нас в нашем проекте и на реализации данной квартиры есть приточные установки, и отдельная установка стоит на камин. То есть, когда вы зажигаете камин, отдельная приточная установка начинает работать, нагнетает воздух в гостиную, где находится камин, и тем самым грубо говоря, создает избыточное давление, и весь воздух идет в трубу, поддерживает горение. Чем больше кислорода, тем тем лучше идет процесс горения. Дальше, соответственно, мы показываем, как мы укладываем плиты отделки. То есть, это не гипсокартон, это не гипсоволокно, это специальные плиты жаропрочные. Мы как раз их укладываем. Обратите внимание, вот тут показана такая интересная деталь. У нас по проекту мы предусматриваем, что над камином может висеть телевизор. То есть, в проекте его нету, но мы это предусматриваем. Именно поэтому у нас еще короб дополнительный выложен для проводов, чтобы они не сгорели. Идем дальше. Спецификация. Тут показаны все элементы, которые необходимы для сборки данного камина. Решетки обязательно. Они у нас делаются на заказ, на ЧПУ станке. И трехмерные модели. Здесь мы показываем саму трубу, что она выходит за кровлю, соответственно, отдушина в части за потолком, розетки, сам камин, нижнюю часть выдвижную, разрез. Тут как раз показано, как у нас идет труба и как соединяются секции. Давайте посмотрим. Вот тут хорошо видно. То есть, мы сзади камина выводим провода, ведем их на переднюю часть, и все это делаем в таком замкнутом коконе, чтобы провода, соответственно, не сгорели, не поплавились у нас в процессе работы самого камина. И вот таким образом мы согласовываем с с управляющей компанией данный проект, то есть мы его разрабатываем самостоятельно. Обратите внимание, то есть воздух входит более холодный через нижнюю решетку, проходит вот через эту камеру и выходит через верхнюю решетку. А зачем же тогда нужна вот эта камера, которая стоит выше? Это все очень просто. Так как происходит небольшое расширение и сужение от
как бы воздуха от теплого, мы не можем камеру делать до конца. То есть у нас вот тут отдельное отделение, которое стыкуется у нас с потолком гипсокартоновым. Если бы мы этого не сделали, то у нас бы вот тут постоянно были бы трещины на стыке гипсокартонового потолка и, соответственно, самой конструкции. На этом все. У нас есть полноценная статья, которая показывает, как мы разрабатывали этот проект. Там и текстом, и в виде видеороликов с объекта, и фотографиями показан весь процесс реализации. С вами «Архитектурная артель».